Доброго всім здоров'я. Щосереди на телеканалі Скіфія представники обласної влади звітують перед громадою про все, що встигли зробити за цей короткий проміжок часу. Сьогодні у нашій студії голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Потілов. Я вітаю вас, пане голову. Добрий шантаж. Сьогоднішній ранок ви провели на військовому полігоні і навіть взяли участь у навчаннях. Скажіть, наскільки типовий такий початок робочого дня для голови Херсонської обласної державної адміністрації і які взагалі залишилися враження? Ну, хочу побачки? сказати, Наташа, що 19 мая на території Херсонської області почалися воєнно командне І Ми сьогодні знаходимося на території рядом ми граничимо з території на анексуємо на території Криму. Хорошо вспомнить пословицу наших предков. Хочешь мира, готовься к войне. Поэтому безопасность Херсонской области зависит от того, насколько мы будем боеспособны, насколько мы будем готовы. Сегодня находился в части в военной части, занятой ракетных войск. Вы знаете, боевой дух вооружу, солдат на высоком уровне. Общался с офицерами, проговорился, хотел просто поприветствовать, поздравить с праздниками прошедшими. И проговорить. Но мы вышли на жизненный разговор. Я рассказал о том, как я был в Грузии, где на моих глазах фактически территории на постсоветском пространстве, где была самая, скажем так, коррумпированная влада в свое время, где четко с меня работают демократические европейские механизмы, где возрождены вооруженные силы Грузии милиция возрождена в Грузии, где рядовые в Грузии получают тысячу евро, а офицерский состав получает зарплату эквивалент трех тысяч евро. Поэтому Сегодня я хочу сказать, вооруженные силы Украины также возрождаются. Я вспоминаю вооруженные силы Украины год назад и сейчас. Сегодня приходят новые виды оружия. Сегодня армия не та, которая была год назад. И каждый день она, мощь нашей армии больше и больше. Мы вот три недели назад провели совещание с Укрбранпромом, где четко была Николаевская область представлена, и Херсонская, предприятие Херсонской Николаевской области. Я посмотрел на тот потенциал, который сегодня на наших предприятиях Украины разворачивается. Строятся новые виды вооружений, сегодня создаются новые рабочие места. И вот именно выезд на полигон общения с солдатами, я им пытался донести, что сегодня возрождается новая украинская армия. Мы все виноваты, что за 23 года уничтожили украинскую армию. Да, это был план Путина по уничтожению Украины, где был экономический план, посадили нашу страну на газовую углу, и в том числе был план по уничтожению украинской армии, для того, чтобы потом захватить нашу державу. Ребята сегодня это понимают, и сегодня в непростых условиях они Работают, выполняют свой долг. Патриотический, патриотический уровень на, на высоте. И мне было, конечно, приятно проехать. Бук, знаете, это та, ага. те, те, та, та техника, которая поражает, если необходимо, самолеты на высоте. Проехался, посмотрел на состояние хорошее. Выстрелил второй раз в свою жизнь из гранатомета. Якуспик. Знаете, с первого выстрела попал в цель, в условный танк. Второй раз зарядил мне офицер метр. Метр где-то в чуть сторону отошел. Ничего, мы 12 июня будем проводить еще одно учение. Также каждый будет стрелять в гранатомета. Сегодня это необходимость, Наталья. Сегодня мы находимся территорией с рядом Крым, рядом вооруженный противник. И поэтому, опять же, та же пословица. Хочешь мира, готовься к войне. Мы Каждый глава районной администрации должен владеть стрелковым оружием. Должен не просто владеть, должен стрелять. Сегодня, 12 июня, мы также проведем военное учение, где будут задействованы все головы районных администраций, замы, головы департаментов, управления, силовой блок. Там будет более 100 человек будут задействованы на данных учениях, где пройдут тактические навыки и также будет стрельба с гранатомета где будет стрельба с автомата, с пистолета, учебные гранаты. И лучше получат, именно, скажем так, будут соревнования, лучше получат грамоты, призы. Сегодня, повторяю, так у нас сложила судьба. Каждый глава районной администрации, а тем более глава областной но державной администрации, обязан разбираться в тактике военного боя, обязан стрелять со всех видов оружия и обязан четко, если какой-то будет, скажем так, час икс, выполнить, выполнить, выполнить поставленные сроку. задачи. И, и только после этого, когда будет российский оккупант видеть, что мы готовы к развитию любых событий, я уверен, ничего, ничего с нашей Родиной Украины не произойдет. Потому что почему на нас напали? Потому что мы не ожидали нападения со стороны Российской Федерации. Практически это был нанесен удар нам в спину. Нам в спину. И сегодня мы должны быть готовы к развитию любой ситуации. Поэтому я сегодня, когда был на полигоне, внимательно общался, смотрел насколько мы готовы, готовы к развитию той или иных событий. Знаете, мы готовы. Если будет надо, военные выполнят свой долг. Херсонщина защищена, находится и патриотический дух наших солдат на высоком уровне. Ну и тил має безумовно его и далее поддерживать, и помогать материально, и морально. Постоянно безумно. приезжают военные часть именно Цирюпинские, и волонтеры, угу. постоянно, постоянно приезжают жители Херсонщины. И, ребята и ребята, чувствуют, ребята чувствуют поддержку у жителей Херсонщины. Я разговаривал с командирами, сказал, что они находятся в самой патриотической части Украины. Мы Берегаем наших солдат, создаем им теплоту, уют. И солдаты это чувствуют, понимают. И поэтому сегодня очень тесно сотрудничают с местными органами власти. Данных, кстати, сказал кстати, мне была, была дана такая информация, что некоторые головы сельских, сельских рад на территории Херсонской области не совсем адекватно понимают сложившуюся ситуацию. То есть, когда возвращаются демобилизованные наши военнослужащие, они как бы так с критикой к ним относятся. Так я вот и обращаюсь к этим голов, головам сельских рад. Сегодня работает горячая линия областной державной администрации. И если поступит сигнал, что голова сельской рады неадекватно понимает сегодняшнюю ситуацию, что у нас идет необъявленная война со стороны Российской Федерации, и тот же демобилизованный военнослужащий возвращается, его встречают не совсем как надо встречать, поэтому мне максимум час или два ехать, я буду, у меня будет мужской разговор с данным головой сельских города. Сель, Потому что сегодня, благодаря нашим военнослужащим, с которыми я сегодня утром общался, мы имеем чистое небо над головой, У нас сьогодні ні ні ДНР, ні ЛНР на території Херсонської області іменно благодаря тим нашим воїнам та защитникам. Минулої п'ятниці знову збирались на засідання Ради оборони області. Напевне, говорили і про це. Збирались у Голопрістанському районі, які ще ключові питання обговорювали і чому саме в цьому районі? У нас постоянно Рады обороны проходят вдоль э, приграничной территории с Крымом. Мы были в Каланчаке, в Чаплинке, в, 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 в Новотроицке. Сейчас у нас очередь в Голопрестонском районе. Там граница идет по, непосредственно по морю. Угу. Так совпало, что именно министр э, социальной политики Розенко присутствовал на Раде обороны. Я с министром знаком, Уже, знаком, здається, знаком, перша урядовец, знаком давно. Мы были депутатами участь. Верховной Рады. Я считаю его настоящим политикам европейского образца. Именно тот политик, который приезжал в Верховную Раду на метро, Наташа, и они на okay. дорогостоящей иномарке. Паша очень простой человек, и именно тот политик, который, тот политик, который обязан быть, Чиновник, который обязан быть в нашей стране через 5-10 лет, вот такие чиновники, я уверен, будут, которые прежде всего работают для людей. И на виду Кремля у себя видно. Абсолютно. Ему не чуждо поехать в метро, с украинцами, и он никогда не, я не видел никогда, чтобы он даже садился в дорогу, дорогостоящую иномарку. Он, была, была, поставлена просьба у меня к, Паше, к Паулу Сегодня у нас фактически два месяца Нету начальника налоговой, нету начальника таможни. Много, много ходят разной информации, то, что граница фактически работает неправильно, не контролируется. Не контролируется да. Ну, Я к Паше обратился, я прошу, чтобы был назначен начальник, был назначен руководитель, чтобы человек отвечал за поставленную, ему задачу. Потому что, поверьте мне, сегодня я также возмущен, что два месяца на территории Херсонской области нет руководителя таможни. Павел пообещал в ближайшее время поднять данный вопрос к обмене. Потому что сегодня украинской армии нужно новое оружие, на стране нужны новые налоги. И поэтому именно граница, которая сегодня не взымаются налоги, не взымаются платежи, это удар по украинской армии. Поэтому все должно быть работать в рамках закона. Ну и самое главное, мы Паша Розенко презентовали министру соцполитики, презентовали наш проект, который называется "Шериф", где 300 военнослужащих демобилизованных, которые придут на территорию Херсонской области, а их придет 3700 человек, а 300 мы уже нашли рабочие места. Был создан проект, где служба занятости, областная державная администрация и УМВД, милиция, мы сделали общий проект, где военнослужащий будет совместно с милицией патрулировать территорию Херсонской области, областной центр, города, областного значения. Когда он себе такую Зарплата будет порядка более трех более тысяч гривен. Мотивация. То есть это достаточно серьезная заработная плата. Еще будет дополнительное финансирование со стороны органов местного самоуправления. Но самое, самое главное, если военнослужащий придет, он не будет представлен сам себе, он будет обеспечен работой. Также вторую, это 300 человек мы уже обеспечили работой, которые придут с фронта. Также мы сегодня работаем с охранными фирмами, где мы буквально на днях подпишем меморандум, что каждая охранная компания возьмет на себя трудоустройство наших военнослужащих в том объеме, сколько они охраняют наши бюджетные организации. То есть каждая охранная фирма возьмет на работу наших военнослужащих. Мы сегодня создаем единое окно и наша задача в самые короткие сроки при необходимости чтобы каждый военнослужащий получил рабочее место. Мне очень нравится работа именно Ярошова, пана Ярошова, которая возглавляет службу занятости. Он на своем месте, он именно тот человек, который с европейскими взглядами, с европейскими масштабами и креативно это, было, это, это, было, это, было, это было именно его инициатива ага. создания, создания именно этой структуры шериф, где мы нашли деньги не за счет местных бюджетов, а именно за счет службы службы занятости. Именно и он разрабатывал данный проект. И также министр социальной политики встретился с представителями службы занятости, со всех районов приехали люди. Он их просил, что сегодня чиновник должен быть совершенно с другим лицом, как это было при власти Януковича. Потому что сегодня чиновник это практически дослуга народа, который должен быть, должен совершенно по-другому взаимодействовать с людьми. И он просил сегодня именно так же отнестись с пониманием к военнослужащим. Сегодня первоочередная задача именно Социальная защита вонослужащих и найти надо необходимое рабочее место, рабочее место каждому демобилизованному вонослужащему. Как винт загалом, пан министр оценив работу у нас щодо социального захисту демобилизованных військовослужбовців. На высоком уровне он увидел, что у нас есть план действий, что мы работаем на переживании. У нас нету проблемы, которые нам возникла. Потом эту проблему начинаем решать. Мы у нас в обласной державной администрации мы проблемы решаем на опережение. У нас сегодня разработаны стратегические планы по тем или. направлениям есть стратегический план как раз именно встречи военнослужащих где там целая система социальных защит и медицинское обслуживание я это уже не раз говорил и защита семей военнослужащих и дети будут оздоравливаться на море и определенные льготы и учеба и так далее но сегодня для меня прежде всего важно чтобы если придет защитник отечества к нам в херсонщину херсонщину чтобы он получил до получил получил рабочее место, чтобы он не был, не был предоставлен сам, сам на сам жизнью. Это, это очень важно. Может, И Ему никто не сказал, что я тебя туда не отправлял. Поэтому я твои проблемы не буду. Поэтому мы прекрасно понимаем. Ребята стреляли, ребята стреляли, ребята защищали свою родину. Наша задача сегодня именно помочь им. Приїзд пана Розенка співпав із проведенням на Херсонщині низки таких, я б сказала, туристично-культурологічних заходів. І я знаю, що він також відвідав зелені хутори Таврії, і цікаво, дуже чому ви запропонували йому саме цей об'єкт для ознайомлення із Херсонщиною. Опять же, это все совпало. То есть это никто специально не готовил именно э, эти мероприятия. То есть у нас сегодня у меня первый зам Вальсичева Валентина Ивановна, это человек очень активный, жизнедеятельный. Как раз они запл запланировали именно данное мероприятие, где каждая э, фактически каждый район представил, где был День Европы, как раз и каждый район представил именно в, в свои как бы как себя на этом на этом Дне Европы. И я сам был. За, просто поражен организацией данного мероприятия, потому что собрались все районы, каждый район налепил вареников, каждый, каждый, каждый район э, сделал свои вышивки, картины, подделки, и мы подходили к каждому району, общались, общались с людьми, общались на обычные жизненные темы, и я сказал, Паша, это Херсонщина, это, okay, это, яркая, так, это яркая, именно такая жемчужина на территории Украины. Паша стал даже мне завидовать, именно что я живу на Херсонщине. А я, вы знаете, когда был депутатом Верховной Рады два года, мне приходилось больше находиться в Киеве, чем в Херсоне. Поэтому я сегодня с большим удовольствием посещаю все эти, все эти мероприятия, общаюсь с людьми, со своими земляками. И именно когда то делал с министром социальной политики я рассказывал о том или ином районе, о предприятиях, которые существуют в районе, какой район граничит, граничит находится в устье Днепря, какой район находится в Черном море, какой район находится в Азовском море. Вот, допустим, был красиво ярко представлен Генический район, где были представлены крымские татары. Uh -huh. Был ярко представлен Белозерский район, был, был очень интересно представлен Новотроицк, ну и многие все районы, uh -huh. все, все районы области министр соцполитики влюбился в Херсон. У меня была возможность в субботу показать ему устье Днепра, именно наши прекрасные херсонские пламни, показать, допустим, херсонскую Венецию. Он, конечно, был удивлен, почему до этого он не был никогда в Херсоне. Он больше как бы со своей семьей ездил отдыхать отдыхать Крым. Пообещал, что обязательно этим летом будет уже отдыхать на территории Херсонской области. То есть фактически мы получили своего лоббиста в Киеве, показав Херсонщину. Я уверен, что министр соцполитики будет... У него, он получил на месяц огромное количество впечатлений, где он будет рассказывать о нашем прекрасном крае, о наших жителях. И это мы получим Туристический бум на нашій землі. Це те, чого нам варто очікувати, за результатами да. візиту пана міністра на Херсонщину. Хріші, наверное, да. А скажіть, чи співпали його сподівання із тим, що він побачив? Напевно, ми про це говорили. Що він взагалі знав про Херсонщину, коли сюди їхав, ну окрім загальних довідок? Ви знаєте, міністр соціальної політики, професіонал, человек знаходиться на своєму місці, він чітко, даже не, не було тут давно, але да? він чітко, як отслеживают средства массовой информации, знают э, о происходящих событиях, на высоком уровне оценил работу областной державной администрации, наши действия, взаимодействия наши именно с органами территориальных, территориальных органов, задавал мне вопросы по структурам своим, пенсионный фонд, как угу. работает, как работает социальная сфера. Я фактически рассказал о чиновниках, которые представляют его. Його тут, іву тут структуру, то сумна чоловік і професіонал і, і європейський європейський політик. Ще є, існує у нас один проєкт, який ви взяли під контроль і який покликаний також популяризувати нашу область як екологічно чисто. Це створення національного парку Нижньодніпровський. Так. А зараз він вже знаходиться, як я знаю, на стадії підписання указу президента, але залишається дуже багато незадоволених таким перебігом подій. Скажіть із чим це в першу чергу пов'язано? Наташа, ну я вас, во по-перше, посміщення той землі, на якій я живу, Херсонщини. І опять же стараюсь всіх людей, які приїжджають в наш прекрасний край, показувати эти наши Ніженніпровськи парк, наш Ніжні парк. И я вижу, что как люди относятся именно к этим островам, на которых они живут, к своим дачам. Они, вот, если вы будете ехать на катере или на лодке, не увидите мусор. Увидите только цветы, увидите красивые дачи, увидите красивых наших бабушек, которые ловят рыбу. Я фактически каждый раз, когда выезжаю в усть Днепра, беру свой фотоаппарат, потому что это мгновение, я стараюсь постоянно зафиксировать на, на фотокамеру. Я люблю именно херсонские плавни. Но опять же, люблю, люблю не только я, любят ее десятки тысяч, сотни тысяч жителей Херсонщины. И это проект Нижнедепровский парк, это будет самый крупный парк на территории Европы. Но, к сожалению, 2007 года, это не, не наша была идея, 2007 ну, года так. это была идея еще предыдущих губернаторов создать Нижний, Нижний Днепровский парк. Были различные лоббисты, которые это люди, бывшие банкиры, бывшие представители силовых органов, которые взяли в аренду наши острова, наши острова Херсонской области, это тысячи, можно сказать, тысячи гектар наших островов, территорий. Болот, и они взяты под в аренду, под охотничьи... под ну, по заразу упривать да. Была такая ситуация, когда я выезжал с гостями нашего нашего края, иностранцами, показывал, показывал с восхищением, рассказывал о наших херсонских плавнях, показывал дачи. И в 100 метрах видел, когда когда проводилась охота, когда тут я видел, купаются женщины с детьми, а в 100 метрах охотились, охотились люди. Ну это просто недопустимо. Если мы идем в Европу, то прежде всего Европа он настроит самим. Никто не приедет к нам и не построит Европу. Европа начинается прежде всего с культуры. уважения уважения себя и создание национального парка не позволит, не позволит этим, скажем, феодалам, людям, которые взяли в аренду данные земли, думать, это будет навсегда. Именно надо уважать людей, надо уважать своих земляков, жителей Херсонщины, которые также живут вместе с вами. Фактически мы сегодня Десятки, нарушаем жизнь и покой десятков людей, которые, ну, привыкли по выходным охотятся, привыкли жечь херсонские пламни, они путем это путем этим они там охотятся, ловят ловят рыбу. Создание национального Днепровского парка Никаким образом не пострадает ни, ни один житель сел, прилегающий к Днепру, не дачи в том числе. Можно будет ловить рыбу. Можно будет пользоваться uh -huh. пастбищами. Можно будет э, также строить... Но им же, же рассказывают, что они будут позбавлены. Ни в коем случае. Ничего поз... не Будет запрещена охота. Все. Я думаю, что на uh -huh. территории uh -huh. Херсонской uh -huh. области достаточно большое количество мест, где можно охотиться. Не надо охотиться именно там, где купаются... Э, Женщины с детьми. Надо... И там да, такая уникальная экосистема. Если Совет, совершенно верно. Поэтому сегодня мы двигаемся в Европу. Мы, я хочу показать наш, нашу Херсонщину для всей Европы. Создание национального парка, это именно будет брендом нашей Херсонской области, где именно пойдут, пойдут туристы. И, кстати, никто э, не, не запрещает будет строить в этом парке... Э, те же деревянные дома, это легкие, это легкие конструкции, просто без фундамента. Это даст развитие зеленого туризма. Наоборот, сегодня, я думаю, при создании национального парка, там есть проектная документация, где четко указано на плане, где потенциально можно строить гостиницы, строить дачные участки, легкой, легкой конструкции. не, не вопрос, Проблем нету под никаких. Четким по четким контролем. По четким обязательно. То есть жизнь неким образом не станет сложнее. Наоборот, просто наоборот, это будет под контролем, будет экологический контроль, будет контроль парка, но будет запрещена охота. Я думаю, что это никаким образом не пострадает. 90% жителей Херсонщины, которые не являются, которые не являются охотниками, если к нам пойдут туристы потому что это будет бренд, самый крупный национальный парк на территории, на территории Европы. Это пойдут вливания финансовых потоков, пойдут налоги в местный бюджет, это работа целой сети инфраструктур, работа автобусов, работа в такси, кафе, ресторанов, строитель, строительной отрасли. То есть это фактически, имея Черное море, Зовское море, и создание национального парка, это, я считаю, что фактически мы Херсонщину можем сделать таким туристическим, туристическим э, раем на территории. України ну ось і ще один шлях до Європи. У нас лежить через централі... децентралізацію. Я і виявився він, мені здається, як для початку аж надто тернистим. Супротив збільшується, я так розумію. Спочатку говорили про недостатність інформації. Чим більше почали пояснювати і популяризувати ці реформи, тим більше почали підніматися люди. Як Далі будемо виходити з цієї ситуації. От є вже е, окремі населені пункти, які вже чітко громада визначила, що вони не будуть ні з ким об'єднуватися. Таша, ну, смотрите, ми всі говоримо, що потрібні переміни, потрібні реформи. Куди, ну, коли приходять ці переміни, реформи, йде, йде супротивлення. Тому хочу сказати, що на самом деле ми сьогодні активно зустрічаємося з головами районних совітів, районних адміністрацій, з депутатами, з населенням. Ми всі активно, наоборот, приветствуют, приветствую. когда начинаешь с ними разговаривать, именно рассказывать, допустим, суть, суть этих реформ, наоборот, идет понимание. Потому что смотрите, сегодня большое количество голов сельских рад, большое количество финансового ресурса тратится на содержание данного аппарата. Головы сельской рады, структуры, администрации, mm -hmm. ремонт администрации, отопление администрации, машины администрации, именно сельской рады, целые структуры. А если мы эти сельские рады объединим и сделаем одну большую сельскую раду большую большой где у нас будет больница, школа, детские садики, построим дороги. Также государство еще будет выделять финансовый ресурс на, с ресурсом все эти направления. Потом Европейский Союз сказал, больше мы не можем, мы, если вы двигаетесь в Европу, давайте меняйте конструкцию. Давайте меняйте конструкцию, потому что та конструкция, когда деньги выделяются Киеву, потом Министерство, ведомства, потом это выделяется через администрации вниз, фактически финансовый ресурс не доходит на места а Европейский Союз говорит, объединяя территории, территории делая, делая их упорядочивая, их, мы, готовы, мы готовы помогать и взаимодействовать с данными территориями. Сегодня мы открыто общаемся, наоборот, с головами сельских рад, с головами районной администрации и слышим друг друга. Да, где-то каком на каком-то уровне местные опять же феодалы, люди, которые имеют какую-то землю, где они как бы своим образом приватизировали. Они хотят там вот именно... Вот, они так видят, но там нет нету школы, нету инфра, нет инфраструктуры, нет точки экономического роста для того, чтобы... Они были независимыми. Папу, да. Поэтому, ликарно. прежде всего, мы когда при децентрализации, мы смотрим на точки экономического роста. Если на данной территории есть предприятия, есть, есть, есть возможность создания новых рабочих мест, и уже сегодня есть база инфраструктуры, это будущий, будущий региональный центр. А если просто живет большое количество людей, но там нет точки экономического роста, то мы стараемся их присоединить именно до той территории, где не будет, где нет, не будет необходимости каких-то финансовых вливаний. Мы со всеми... Я думаю, что время расставит все по своим местам. Одно хочу сказать. Если мы хотим реформ и хотим сделать... Сделать европейскую жизнь на территории Херсонской области, если мы хотим, чтобы наши дети жили с нами, они уезжали на заработки в Европу, надо меняться, надо менять. И надо сегодня начинать надо с децентрализации. Мы открыты к диалогу в любом случае. Сегодня на территории Украины идет децентрализация. Херсончина не обойдет данного, данного проекта, если мы сказали А, надо сказать и Б. Мы двигаемся в Европу. И как раз децентрализация – это первый шаг сегодня к европейским стандартам. Ну, власне, це все про що ми сьогодні встигли вам розповісти. Шановні глядачі. Я дякую вам, пане голову, що знайшли час для спілкування зі своїми земляками. Нагадаю, гостем нашої студії був голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Потілов. Я дякую за увагу до наступної середи. Нехай вам щастить. Дякую. що